Идея назвать горные вершины в честь знаменитых соотечественников пришла к молодым алматинцам из движения «Жас Сарбаа» и клуба Киров. Они хотят увековечить память героев, присвоив их имена пикам в Заилийском Алатау, которые не имеют никаких названий. У каждого свой подвиг. Именем всенародного любимца Димаша впервые хотят назвать горный пик в Алматы. Рядом будет пик героя Великой Отечественной войны Алии Молдагуловой. Подробно о задумке рассказали руководитель одного из военно-патриотических клубов южной столицы и его воспитанники. Мы удивились, почему нет пика Алии Молдагуловой. Дети мне задали такой вопрос, и я был в ступоре, не знал, что ответить. Я думал, не может быть такого. Стали искать безымянные вершины, подняли карты, и нашли пик партизанов, пик военных альпинистов, но пика, скажем, Хиоаз Доспанновой, Алии Молдагуловой не было, не говоря уже о пике Кашкарбаева и Булатова. Мы подумали, надо дело исправлять. Это было в 2020 году. Эта идея идет от наших детей. Мне бы никогда это в голову не пришло, рассказал глава клуба, Бахыджан Перембетов. Эти соображения предстояло уточнить. Перембетов обратился к знакомым альпинистам и туристам, опросил их. Всего обнаружили 9 безымянных пиков. Они решили, что вершины должны иметь свои названия. Профессиональные альпинисты объяснили им, что для этого необходимо снарядить экспедицию, проложить маршруты к тем пикам, чтобы они были безопасными, и обозначить их по всем правилам. Сначала Перембетов и его воспитанники решили присвоить пику, стоящему рядом с пиком Буыржана Мамышулы, имя Касыма Кайсенова, ветерана Великой Отечественной войны, разведчика, народного героя Республики Казахстан, писателя. Но первопроход к нему они отложили, так как увидели рядом еще 3 неизвестных пика. Команда вернулась в лагерь, отдохнула, и потом взяла все эти высоты. Одному из пиков, самому красивому, рядом с которым есть горное озеро, мы решили дать имя Димаша Кудайбергена. Это человек, талант которого покорил практически весь мир. После того, как Бахыджан и его воспитанники проложили маршруты на выше приведенные пики, они по гребню прошли в сторону границы, где нашли еще 2 нигде не отмеченные высоты. Одна из них очень красивая и скалистая. Было предложено назвать ее в честь Алии Молдагуловой. Восхождение совершил командир взвода Артем Смирнов. Он сказал, что чувствует, что надо назвать именно в честь Алии. Следующую вершину мы решили назвать в честь Хиоаз Доспанновой. Она народный герой Казахстана, советская летчица Великой Отечественной войны, штурман-стрелок женского полка «Ночные ведьмы», как их прозвали германские захватчики. А другой пик решено назвать в честь Рахымжана Кашкарбаева и Григория Булатова, наших знаменосцев Победы, продолжил Перембетов. Всего было насчитано 9 безымянных пиков. С этими данными Бахыджан отправился в акимат Алматы. Там ему разъяснили процедуру оформления новых названий. Кроме названных героев, еще одному пику присвоят имя Кара-майора, это Борис Керимбаев, ветеран афганской войны, командир 177-го отряда спецназа разведки ГРУ Генштаба армии СССР. Люди, которые потом будут восходить, станут больше узнавать о тех, в честь кого назвали. Думаю, эти известные казахстанцы заслужили этого. Имена выбирали по красоте и высоте пиков, некоторые из которых достигают высоты более 4000 метров. Мы уже обозначили 7 из 9 безымянных пиков, сказал старшеклассник сержант Лёу. Таблички для будущих пиков Алии Молдагуловой и Димаша Кудайбергена уже изготовлены. Их установят 18 августа. Готова табличка и для пика Буыржана Мамышулы. Он давно известен, но требуется установка названия, чем и занялись ребята с их руководителем. Не забудьте подписаться на наш канал и используй колокольчик, чтобы не пропустить новые видео.